Здравствуйте, мои дорогие! Я снова рада видеть вас на своем канале. Ну что, девчоночки, сегодня новый урок. Поехали! Сегодня мы с вами порисуем на типсиках, будем готовиться к весне. Сделаем новые образцы для моих клиенток, ну и, конечно же, подгоним вам парочку идей для вашего творчества. Сегодня мы будем рисовать розы. На самом деле у нас весна, впереди цветочное всякое время. Все цветочки наши клиенты будут хотеть с удовольствием, поэтому цветочки порисуем сегодня, будем рисовать. В качестве основного цвета выбираем вот такой вот потрясающий красный оттенок, номер 71 от Blue Sky. Очень клиенты полюбили этот цвет, носят его прям с удовольствием. Ну и вырисовываем розочки, опять же рисуем розы по схеме трафаретной розы. Если кто-то еще не знаком, смотрите, у меня на канале есть прям урок с разбором этой схемы. Поэтому посмотрите, разберитесь в схеме, и тогда у вас никаких вопросов по поводу розочек возникать уже не будет. Вырисовываем наши розочки, стараемся по максимуму заполнить пространство нашего ноготочка. Но при этом кое-какие дырочки все-таки оставляем, потому что они станут фоном для наших роз. Ну а поскольку фон у роз находится за розами, то есть розы впереди нашего фона, то фон нам нужно сделать темнее основного цвета, поэтому берем вот такой вот бордовый оттенок и заполняем все пространство между розочками. А теперь начинаем работать со светотенями. На самом деле светотени в данном случае довольно-таки схематические. Мы не пытаемся здесь что-то растушевать, что-то размыть, хотя это тоже возможно. Это будет немножечко более трудоемко, но и живее будут смотреться наши цветы на самом деле. Поэтому, если вам хочется прям вообще реалистичный цветочек, то размойте все эти моменты при помощи финиша. Если вы хотите немножечко побыстрее, то сделайте это вот такими просто схематическими набросками. В каждый лепесток розочки вставляем светло-оранжевый цвет. Этот цвет у нас неоновый, он подсветит нашу розочку изнутри и при этом создаст ей объем на кончиках лепесточков.
Перекрываем наши розочки матовым финишем. Я решила дополнить центральную типсинку полного покрытия из роз такими себе боковыми элементами с розами на 2 пальчика. Поэтому все типсики перекрываю сначала финишным покрытием, а потом пустое место без роз на боковых типсиках перекрываю глянцем, потому что я хочу, чтобы розочки были матовые, а все остальное глянцевое. Ну и сверху матового финиша прорисовываю белую обрисовку, обвожу по кругу все мои розочки, потому что розочки в данном случае хочу сделать, я же говорила, схематическими, поэтому делаю полностью обрисовочку, выделяю их из своего дизайна, делаю их максимально яркими, а потом еще в лепестки розочек поставлю капельки белого цвета для того, чтобы показать самые объемные части своих лепесточков. К сожалению, что-то я здесь настроила не так с фокусом, поэтому фокус собирается на мой большой пальчик. Не знаю, что с этим делать, надо будет разобраться в настройках камеры. Но зато именно благодаря вот этому моменту очень хорошо видно, насколько перпендикулярно поверхности я держу кисточку для того, чтобы вывести тоненькие линии. Поэтому обратите на это внимание, как рисует кисть, как работает одна волосинка на кисточке для того, чтобы нарисовать именно очень тонкую прорисовку. Ну а фон розочек решила добавить вот такими вот полосочками и на них расставить тоже точки белого цвета. Получилось что-то, нечто привязок каких-то там, не знаю, забора, не забора, на котором эти розочки растут. В общем, включите вашу фантазию и придумайте, что же это такое у нас на заднем плане получилось. Ну а те типсики, которые поддерживают композицию нашего центрального элемента, подчеркиваю белым цветом по контуру. Обратите внимание, здесь совершенно не ускоряла этот момент. Посмотрите, как медленно ведется линия для того, чтобы красочка хорошо в ней сработала. То есть красочка должна успевать стечь с кисточки, пока вы рисуете. Собственно говоря, вот такой вот дизайн у нас получился на руках клиента, будет смотреться потрясающе красиво. Обязательно попробуйте сделать и выставляйте в инстаграме с хэштегом «Повторю за Шалуновой». Я обязательно буду ваши работы смотреть, и лучшие даже могут попасть ко мне на страницу. Поэтому на сегодня я с вами прощаюсь, жду ваших работ. Не забудьте подписаться на канал и подписаться на меня в инстаграм. Я же на сегодня с вами прощаюсь. Всем до новых встреч. Пока!